Снимаю это видео для людей, которые купили себе Puma Venom Cell и, блядь, через какое-то время у них начала скрипеть подошва. При том, что после покупки этого не было. Звук, блядь, примерно вот такой. Он репит, блядь, как старый коммод. И с этим ходить невозможно. Объясняю, в чем проблема. Ответ простой. Просто им настала пизда. Внутри есть соты, внутри пятки воздушной, и они просто нахуй сломались. Все, блядь. Можно ходить и скрипеть так всю жизнь или просто их выбросить нахуй. Это уже на ваше усмотрение. Спасибо, блядь, за просмотр.